Песня «Стук» группы «Кино». И главным вопросом, который мне задавали в личке, является, каким боем и как правильно играть этот бой. Бой называется галоп. Играется он так. Что лежит в основе этого боя? 3 удара. Вниз, вверх, вниз. И заново. А вот как правильно бить эти 3 удара? Для начала руку. Вот так вот. Потрясите рукой. Вот так вот рука у вас в расслабленном состоянии трясется. От природы так дано. Вот в этот момент, прям в расслабленном состоянии, подожмите руку. Вот так я пальцы покажу. Вот у вас трясется рука. Поджимаем пальчики. Просто вот так. Раз, делаем. И вот таким макаром, когда вот у нас, естественно, вот как она вот так тряслась, так же она вот так. Потрясите ее в воздухе. Получается? Попробуйте еще раз. Расслабить. Вот так прям вот она. И потом немножко подожмите пальцы, чтобы расслабленность в руке осталась такая же. И вот когда вы вот так научились, старайтесь ударом вниз бить по струнам всеми пальцами, вверх бить по струнам большим пальцем и вниз опять всеми. То есть медленно вот так это звучит. Еще раз медленно. Еще раз показываю. Вот так потрясли, собрали руку. Я надеюсь, понятно. В принципе, бонус-трек, как правило, исполняется для тех, кто уже умеет играть, поэтому, я думаю, руку вы соберете, да? И вот когда вы научились вот так играть, постепенно вы должны разложить этот бой на удар по верхним струнам и по нижним. То есть только вот этот удар, шестой, тагадам, тагадыш, вот этот удар должен звучать у вас по всем струнам. То есть, понятно, да? И дальше набираем скорость и играем. Получается галоп. Вот таким боем играется песня. Тут провода, ток по рукам, телефон во все голоса говорит пока. Перчатки в карманах шепчут подожди до утра. До утра. Но странный звук дает дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я вернусь на дорогу, я скажу одно лишь слово. И опять на вокзал, и опять к поездам, и опять к кровати. Выдам ее, езжай. И опять не уснул, и опять сквозь грохот колес мне послышится слово. Прощай, тот странный звук дает дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я я скажу одно лишь слово.
Как вы заметили, я использовал разные акценты, разные притупленные ноты и сочетание из звучащих и притупленных. Когда идет рисунок, к примеру, как сбивка. Как я это делал, объяснять не буду. Добро пожаловать, кому интересно, вот в нашу школу, и постепенно до всего этого дойдем. Эта же песня выложена для тех, кто все это может сыграть уже на слух, без объяснений.